наконец-то. Давай уже не останавливайся, заколебали. Давай, давай, не останавливайся. Сколько можно уже? Полночи не спали с РЖД мы с тобой вместе. Вместе с железнодорожниками. Все, уже стало на те рельсы, шок часто вы там выправляете. Все нормально, теперь можно двигать. На основных же стоит уже рельсах вон. В чем проблема-то хоть? Что сейчас-то посмотрит, я хер знает, он уже бы заехал. Тут уехал бульдозер, да? Да, все, вот где, кстати, есть такого уже. Я не знаю, что они сейчас, он на рельсах основных стоит уже практически полностью. Не, куда бульдозер так, ну, так быстро смотался? Я даже не увидела, Ярослав. Да ему что ж надоело, поехал домой, теперь поставить сейчас в гараж, да уедет домой тоже спать. Сколько можно? Час по чайной ложке. Ну что они сейчас там высматривают, я не пойму. Я не знаю, на рельсах стоит основных. Что там смотреть-то хоть? Он уже заедет по-любому, правильно? Он уже никуда не денется теперь, все. Съехать он не может никак. Блин, спать неохота, я хрен его знает, не пойму, блин. Сейчас потом еще эти хромотушки будут убирать, греметь, раз вас пойти не давать. Давай уже все до конца, хорош. Сколько можно.